Этот секрет мало вообще кто знает, мало кто понимает, что это такое. Что такое фитонутриенты? Кто-то слышал такое слово? Никто не слышал, да? Ну, есть специалисты, которые знают, да, грамотные специалисты. Что такое фитонутриенты? Вы знаете, это такая огромнейшая сфера, это такая большущая наука. Эта наука называется фармакогнозия, наука лекарственных растений. Для того, чтобы нам использовать в быту каждый день, придумали такое красивое слово фитонутриенты, то есть это вещества, без которых невозможно жить. Это те вещества, которые входят в состав любых ягод, фруктов, овощей, трав. То есть те вещества, которые окрашивают все ягоды, фрукты в какие-то цвета. Это те вещества, которые дают здоровье фруктам и овощам. Это те вещества, которые помогают яблокам, грушам, каким-то ягодам, вишням бороться с жучками, червячками. Они дают здоровье ягодам. Представляете? Это те вещества, которые дают безопасность вот этим овощам, вот этим вот фруктам, которые мы едим. Например, возьмите тыкву. Тыква, сколько может лежать тыква? Год. Да? То есть, если она не повреждена, она может год лежать дома. Прямо в квартире, вот у меня лежит на балконе, я ее поставила, такая красивая, яркая, где-то вот такая, ее жалко есть. И вы знаете, действительно, она стоит уже, с осени она стоит. И вот эти вещества, которые мало того, что окрашивают тыкву в оранжевый цвет, они являются растительными антибиотиками. В апреле месяце, с того периода она прошла уже 2 химиотерапии, сейчас ей вроде бы должна начать 3-ю, но она отказалась, потому что у нее очень хороший результат на фоне приема гели, алоэ вера. Она пьет пробаланс, рейши и гель алоэ. Я не скажу, что он там очень много его пьет четко вот по системе, да, представьте, у нее отличный результат. Буквально 2 недели тому назад звонит ее муж, говорит: Таня, у нас плохая новость, в общем, Нила, наверное, скоро нас покинет. Я говорю: Господи, что ж случилось? Ну, ты понимаешь, мы смотрели на томографии легкие, и там что-то такое вот непонятное. Пошли они на какой-то более улучшенный прибор, врач сказал: вы что? У вас в легком образовались новые клетки. У нее был ожог легкого от химии. И у нее этот ожог, он начал заживать. У нее клетки образовались новые, живые, здоровые. Он в шоке, как это? В общем, надо узнавать, а как, а что там, а почему. То есть и Нила жила. Я вижу ее, я общаюсь с ней, да, там, но вот этот результат меня просто поражает.